Привет! Сегодня хочу рассказать о костре надья. Сегодня будем делать классическую надью. Также бывает надья трехбревенная и двухбревенная горизонтальная. Сегодня будем делать двухбревенную горизонтальную, да. Еще бывает вертикальная двухбревенная, но я ее не разводил, она довольно специфическая. Ну так вот, для начала надо сделать убежище из тента, ну или из досок, палок. Короче, из того, что есть у вас. Поэтому я делаю из тента, так как он самый легкий в делании, в делании, в делании убежища. Тент самый легкий, вот, да. Так вот, для чего же нам делать его? Для того, чтобы максимально сконцентрировать тепло на максимально долгое время. Надья сама очень долго горит, и чтобы максимально это тепло сберечь, мы как раз разводим костер, чтобы там тепло останавливалось. Ладно, сейчас делаю укрытие и переходим к самому костру. Поехали. Значит, надья это довольно большой костер, но для того, чтобы его разжечь, надо маленькие палочки. Поэтому берем маленькие палочки как раз и суем между двух бревен. После этого поджигаем и поддерживаем 3 или 4 костерка, желательно 4 или 5, для того, чтобы все два бревна разгорелись. Это довольно сложно поддерживать сразу 4 или 5, даже 3 костерка в моем случае. То есть я 3 сделал, но довольно больших 3. Это сложно. Но если вы сделаете такие, то вы довольно быстро зажжете надью. Тут ты можешь сказать, что розжиг использовать не по правилам, так как это типа вообще бушкрафт и поход, и как бы розжиг это неправильно, так как да, так как неправильно, короче, да. И я не знаю, почему неправильно, но это неправильно, типа, это легко розжиг использовать. А вот без розжига можешь? Могу. Но это можешь занять и 20, ну, там, и 5 минут, допустим, да, и целый день. Это в зависимости от того, вообще много факторов на это влияют. И для того, чтобы как бы, больше вероятность была того, что я быстро разожгу костер для экономии времени. То есть мне это для того, чтобы сэкономить время надо. И ваше, и свое. Ваше для того, чтобы как раз максимально быстро донести информацию, нужную вам. Так вот, для этого я использую розжиг для того, чтобы чисто быстрее донести информацию. Ну, и в частности, быстрее разжечь костер. А так, да, я могу без розжига, но это займет в 2 раза больше времени. А здесь я уже разжег костер. Ну, несколько костерков в Инадье.
Это не особо сложно разжечь несколько костерков, но именно в ноде это сложно, так как там не поддувается со всех сторон воздух, и вообще много факторов влияет, как я говорил до этого. Так вот, это довольно сложно, но при определенной сноровке, а также если у вас будет, допустим, тот же рожек, то это довольно легко. Ладно, спасибо за просмотр. Подписывайся на канал, ставь лайк и смотри другие видео, которые ты видишь сейчас на экране. Пока-пока.